которые систематически нарушают законодательство Украины, грубо вмешиваются в центральный процесс в городе Мариуполе, подыгрывает постоянно оппозиционному блоку их сателлитам. Эта акция, она <кх> предупредительная. Мы требуем от центральной избирательной комиссии Непосредственно от господина Ахинтовского, как главы Центральной избирательной комиссии, неуклонно соблюдать закон Украины о местных выборах, придерживаться Конституции Украины и перестать в конце концов грубо вмешиваться в избирательный процесс в городе Мариуполе. Центральная избирательная комиссия такими действиями просто взрывает выборы в городе Мариуполе. Поэтому это народная иллюстрация и это предупреждение господину Ахинтовскому Центральной избирательной комиссии. Ну, людя, я...